Начнем. Смотрите, как кровь моя брыжет по стенам, как вся глубь души из орты колодца врывается в мир, что как был черно-белым, монохромно безрадостным и остается. Смотрите, как я ничего не меняю, смотрите, как просто погибнуть бездарно, затем, чтобы все всполошить и растаять, нулем оставаясь в итоге суммарным не будут писать, что жива, На заборе не будут слова мои вечно нетленны, Лишь только плейлист мой, где скрипка, как море, А море, как скрипка, в эфире вселенной. Спасибо. Да и мне более но менее, чем мало бы мне дать бессонница, Мне мозги наизнанку выверни, забирай все, что там найдешь. Дай константы, и переменные, и скобки пускай раскроются. Сбрось ней нейтрал моих мыслей, триммеры, что опять не бросала в дрожь. Дай мне силы идти с намадами по пустыне кровавой Марса и дай пожить еще не простуженной, где живу и старею здесь. Ну а впрочем, оставь, не надо мне. Ни прозрения, а ни катарсиса. Только хлеба прошу насущного, Дашь нам вниз. Спасибо. Такой а, интересный скид э, О да, мартовскому дождю и апрельскому снегу. Весна не настала, Упрек ожидания нашим Она задувается снежным декабрьским мартом. Заплеванным ей лицом графомана со стажем Смотрю в наши судьбы, сложившиеся стандартно. Пока пьется водка из лабораторной мензурки, душа еще может входить в состояние птицы. Задумчивым бледным лицом хиромантов, придурка, смотрю на рисунок дорог на ладони столицы. Весна не настала, а вместо нее пришла осень, чтоб позже смениться зимой целестиного белой. Пещерным лицом ту и юноны уже без ося. Смотрю на пейзаж, затушеванный ветрами мелом. Игрушечный мир за стеклом, за оконные витрины. Квадратики домиков и заводные машинки. Лицом капитана, то есть желтые, как свет субмарины. Смотрю, как земля улетает навстречу снежинкам. Спасибо. Сейчас, ну ладно, закончим чем-нибудь таким более классическим. Вот тоже. Тот, у кого две жизни, был вряд ли жив. Тот, у кого два дома, по факту бомж. Тот, у кого две правды, живет во лжи. Тот, кто любил двух разных людей. Ну что ж, истина есть единственное число. Чувство одно должно быть. И если вдруг выпало за борт, так значит добей веслом. Быть ли таким, как сотни людей вокруг? Скоро наступит лето, и наш загар выдаст порезы белым. На коже рук так заглушали боль мы, когда удар нас выбивал из того... Течет вокруг. Да. Ты не живешь две жизни. Твой дом один, ну а меня ждет снова дорога вдаль. Я собрала рюкзак, выезжаю. Блин, люди все время плачут, когда уезжаю. Сколько развилось комплексов и расстройств, столько умных мыслей потом родишь. Я выбираю сотен настроек, свойств, все расставляю правильно, только лишь лучше не получилось на этот раз. Я изменяю режим на анабиоз. Люди всегда стараются жить сейчас. Я вышла в космос, и кто-то обрезал трос. Вселенная сразу стала простой, пустой. Тут у кого два дома, по факту, муж. Я улетаю в бездну, какой отстой! Две абсолютных истины в сумме ложь! А люди так любят радости и покой. Мир для меня не вакуум, звездный шум. Мир для меня баллон с кислородной мглой, что обнимает сзади, чем я дышу. Ты понимаешь, о чем я? Хотя, не суть. Тот, -то, у кого -то две правды, живет во лжи. Тот, -то, у кого -то две двери, утратил путь. Дай свою руку. Пусть она не дрожит. Спасибо. Последний, потому что уже микрофон меня просто не поддерживает. Сейчас, да? сейчас подойдет. Да ничего, нормально. Okay. Okay. <laughs> uh, останется у нас комканной салфетки мой номер телефона навсегда. А ты найдешь другую малолетку, которая быстрее скажет «да», быстрее спросит с плеч худых одежду. Вам будет все равно, что где-то там слепой вера и пустой надежда становится во мне не по годам. Спасибо. <плодисменты> А тут садиться, садиться собралась. Надо или еще надо, надо. Или, или лучше а, уже, наверное. Окей. С... Okay. Еще так, еще а, а как же я отвыкла от людей? А как же люди от меня отвыкли? Мой фильм отснят, о нем никто, нигде, что сейчас тупой бездарный сиквел. Хоть фильм, если рассказанным концом на продолжении не хватило силы, смотри, мне прядь упала на лицо и тяжестью своей придавила. Ну а душа осталась там на дне, где если пишут, то чего же более. Мой друг Скрипач сказал когда-то мне, что мы лишь дети, что глотнули воле, а толку своли. Разглядя студент, такое же дитя. Куда мы пали? Весь мир трудом, одна я пациента, остальные крутят у лишь, жалеют и пытаются лечить. Кто коньяком, а кто припаленной водкой. Мой друг Скрипач сказал, мне не молчи, когда орать, ты хочешь на всю глотку. А я молчала и тогда в ответ Толком не рыдать в бронежилетку Что холодна, будто бы или нет Там сердце за глухой грудной клеткой Запился в угол мой бездарный мозг Ищет что там в дебрях подсознаний Сознание наше хрупкое, как воска То, что ниже нерушимой хали Я с ними ищу, ты где, моя стезя, когда-то Надоевший в край сонной Мой друг скрипать сказал мне Что нельзя всю жизнь любить подвергные каноны Отчитываю дни Пустые дни, они идут куда-то без привала. А я стою. Кому сказать, толкни то все равно кому я так устала. И только небо, стоющей умой, свелось себя защитный экран. Мой друг, да, одно не говорит со мной. Хоть и искрипачья, и ему па-ба-бахну. Спасибо. Николай, я тебя отговариваю, привал заканчивать. Но все нормально, все нормально.